привет! Вы на канале Лерчик, с вами я, Лера. Сегодня мы будем ремонтировать аквариум бабочки, которая еще не вылупилась. Дубль 3. Достаем для начала все. Бабочку, камень, траву и, конечно же, пересыпаем нашу любимую землю пересыпаем. Прилипло. Ну, ничего страшного. Берем теперь водичку и замачиваем. Ауч! Заливаем водичку в наше ведерко. Берем ее водичку и одеваем перчаточку теперь. Одной хватит. И моем. Это самое неприятное чувство в моей жизни. Будто твою руку засасывает в водоворот. Мешаем. Воду мешаем. И идем ее выпляскивать. О, какое слово придумала. Всем привет, я выплеснула наконец-то эту штуку, из-за которой я несколько раз переделывала это видео. Берем и пересыпаем туда обратно нашу любимую земель. В беседке делаю это. Мяу. Готово. Теперь нам осталось уложить траву. Травка. Травку мы ложим сбоку. Вот так вот сбоку надо ее ложить. И, конечно же, наш камень белый, который вообще-то не камень, а шашка. Ой. Ха-ха. Точно так же. Не мешай мне кадры. Не мешай мне, это мои кадры. Комар прилез. Вот так вот должно выглядеть. И самое главное теперь положить в нашу бабочку, которая шевелится. Ложим мы ее на самое мягкое место. Я ее ложу на травку. Вот и все. Наш домик готов. И всего лишь надо было снять 3 видео и потратить 3 пленки. А с вами была Лера. Всем пока!